Приветствую вас, друзья, с вами снова Геннадьевич. Сегодня ремонт фотона. Фотон моего друга Саныча. Вот он тут шарудит. Всем привет. Так, короче, проблема такая. Нужно поменять колодки. Задние тормоза стали не очень-то хорошие. Но здесь намечается одна проблемка. Сейчас придется снимать полуось. Ну, сейчас покажем. Сейчас, пока машина стоит полностью на колесе, нужно сорвать болты на полуоси, колесо ослабить. И потом Саныч покажет, в чем здесь загвоздка. То есть он уже пытался, уже хотел поменять колодки, поддомкратил и нашел одну неисправность, которую он в процессе работы не слышал. Но это нужно устранить. Что это такое, мы сами еще пока не понимаем. Короче, появился там такой нехороший звук, который только вот в таком состоянии можно выявить. Когда едешь, это ничего не замечается. Ну, хороший стук, как известно, всегда вылазит наружу. Но мы этого ждать не будем и будем устранять. Итак, сейчас посмотрим, что там случилось в мосту. Короче, проблема такая, какой-то стук, вот вверх-вниз его пошевели, видишь? И шевелится он не в крестовине. Понял, да? В хвостовике шевелится. А вот теперь его держи. Чувствуется удар? Ну, удары чувствуются, но не в хвостовике. Сателлит где-то здесь такой прослабленный, нахуй. Ну, как такое ощущение, как будто полуось, нахуй, да. Не, ну здесь тоже. Ну давай здесь посмотрим. Но он же болтается. Ну смотри, это же. Ну, он зажат-то не должен, но он болтается. Ну и да. болтаться он тоже не должен. Ну, сильно, он же играет, нахуй, на этих, блядь. Ну, Если он жестко будет стоять. Он здесь должен жестко стоять. Там же подшипник, он на подшипнике стоит. Он должен играть только в крестовине. Вот самим карданом пошевели, вот так вот. Короче, такой звук. Ну, это не передать, конечно, не услышишь. Ну, в общем, что-то где-то там щелкает. Щелкает, я когда включал передачу, она громче херачила. Вот сюда прям палец, она прям сюда бум-бум-бум. Такое ощущение, как будто палка, нахуй, вот это вал, нахуй, вот так прыгает. Ну так люфтить тоже не должен. Давай вот сейчас, короче, открути кардан и посмотрим, как там гайка затянута. Просто тянуть хвостовик, сильно перетягивать его же тоже нельзя. Сейчас затянешь и можно ушатать редуктор таким образом. Вот Саныч дотошный, как он все это услышал, непонятно. Профессионал! Как на Мерседесе на нем ездит. Малейшие какие-то звуки, сразу все слышно. Ну вот говорят, фотон, плохая машина, проводка. Сколько ты уже на нем ездишь? Уже 2,5 года, да? Да. 2,5 года. И вот такие вот какие-то, которые он сам себе придумывает, тут эти поломки, они происходят. Я честно сказать, вот я бы даже не заметил бы. Ну у меня тоже там жестко на зубре все люфтило вот так вот. И полуоси в шлицах. Но по-любому хвостовик тут так болтаться не должен. Ну и затягивать его до дури тоже нельзя. Как говорится, работает механизм, работает. Но сейчас мы посмотрим, насколько сильно там затянута гайка. То есть мы ее до дури тянуть там не будем. Сейчас кардан скинет, посмотрим. Ну кто хочет себе приобрести фотон, не такая уж и плохая машина, честно сказать. Я уже как бы его так подрасхваливал. Была у меня такая какая-то все равно небольшая неприязнь. Вот здесь все ключи нестандартные. Вот Саныч пошел, надыбал ключи здесь на 16, на 21, там, на 20. У него даже не все ключи такие есть. Это говорит о том, что он под ним и не лежит никогда. Сел, завел, поехал, блин. И насчет того, что гниют они, вот как была, так и есть. Вообще ничего не красилось. Кабина тоже. Вот он бампер красил. Ну так, такой какой-то краской непонятной. Вот он 2,5 года на нем ездит, какой он был, такой он и есть. Ну это, конечно, нужно все делать, но МАЗы гниют быстрее, скажу я вам. Вот тоже, как было тут чуть-чуть, он сейчас вот помой, подмарафеть, и будет все слабо заметно. Короче, вполне себе такая, сейчас что-то будет. Или вдребезги, или пополам. Я на зубре сам же затягивал и сам потом отворачивал. И вот такой хороший ключ сломал пополам. Что, ослабил? Короче,
Дай-ка я залезу. Так, короче, скинули кардан. Вот, гайка завальцована вроде бы, но она откручена. Вот, в общем, сейчас плохо видно, но болтается. Так, короче, у нас нет такого ключа. Можно, конечно, все это дело подстучать, но узел ответственный, нужно подтянуть слегка. В общем, сейчас одной рукой просто не могу показать, но тут хвостовик жестко болтается, все это тут щелкает. И Саныч все это услышал, что какие-то щелчки. Но сейчас посмотрим, это устраним. И как бы кажется, что есть еще проблема в полуоси. И еще колодки будем менять. Так, сейчас я вот это развальцую, чтобы гаечка свободна была. И слегка подтянем. Это очень ответственно. Перетягивать здесь никак нельзя. Ну и вот так вот тоже ездить нельзя. Она не открутится. Но это тоже шляпа полная. Так, короче, гайку на хвостовике мы подтянули. Не стал снимать процесс. Все, кардан уже на месте. Но это как бы не в этом было дело. Подтянули слегка, меньше четверти оборота. В определенном положении подкрутишь, вроде ничего, но в какой-то момент получается, ну, что-то вроде как отсюда, откуда-то. Какой-то есть там стук, непонятно от чего. В общем, следуем дальше. Сейчас снимем. Так, не знаю, на чем там прервалось, батарейка села. В общем, сейчас снимаем колеса, вытаскиваем полуось. И есть предположение, что это в подшипнике может быть что-то. Не знаю, короче, вскрытие покажет. Как-то вот в одно положение попадает колесо, туда-сюда качаешь, там тук-тук-тук-тук. Если бы это были шлицы на полуоси, они в любом положении шатались бы. Так, колеса скинули, полуось открутили. Здесь просто, как для информации, здесь такая система. Короче, чтобы поменять колодки, здесь нужно открутить полуось, открутить ступицу. И это вместе со ступицей только барабаны снимаются, чтобы поменять колодки. Я не знаю, насколько это правильно. Это военная техника. Военная техника. Саныч говорит, это военная. Короче, агрегаты меняются полностью. Еще бы их вместе с мостом колодки меняли бы. Так, по идее, масло не должно потечь. Нет, все, ничего не потечет. Вытаскивай. Оп. Так. Сейчас заценим шлицы. Здесь будет видно, насколько выработка. Выработка есть, конечно. Но вся равномерная. Ну, короче, ничего критичного. Ставим обратно. Все норм. Мы снимаем, потом покажем, что там дальше. Итак, все разобрали, все сняли. Внутренний подшипник, обойма нормальная. Внешний в мелких раковинах. Но мы такие посмотрели и думаем, неужели от этого какой-то стук? Колодки. Им еще ездить и ездить. Ну, такие посмотрели, что же такое. Вставили полуось, пошатали. Никакого звука, стука нет. Потом такие раз. А колодки-то тут своей жизнью живут. Короче, разболтались клепки. Колодки заклепаны по заводскому. То есть их никто не переклепывал. Я так думаю, потому что клепки металлические. Обычно когда переклепывают алюминиевые уже. В общем, вот этот стук, громыхание какое-то было. Вот, из-за этой херни. Только одна держится, остальное все вот так. От чего это произошло, хрен бы ее знает. И барабан, ну барабан, конечно, проточить бы надо. Ни разу, видно, не точеный, но сильно изъеденный и в микротрещинах. Сейчас Саныч примет решение, я бы советовал ему, конечно, его проточить. Новые колодки, меняем только один подшипник, второй смысла нет. Да и этот еще проходил бы, но мелкие микрораковины там уже есть на наружном. Ну, конечно, многие скажут, надо менять тут все. Ни хера тут ничего все не менять не надо. Проходил он хер узнает сколько. Ну вот, Саныч, я тебе говорю, барабан, конечно, надо бы прогнать. И тормоза будут у тебя отличные. Причем со второй стороной ту же процедуру надо делать. Так, ладно, мы сейчас ищем токаря, который сейчас нам прям сделает. Чтобы через час машина была готова. Потом дальше процесс покажем. Короче, вот такие постукивания оказались. Ну, могло бы в один прекрасный момент тормознул бы, все провернуло. Ну, что тут могло бы случиться? Разорвало бы барабан. Ну, ничего страшного не произошло бы. Да барабан вряд ли разорвало бы. Барабан здесь, короче, на фотоне очень-очень ядреный. Толстенный невозможно. Это, ну,
Не здесь имею в виду, а вот и здесь. То есть он толстый. В принципе, все по-серьезному тут сделано, все такое мощное. Я первый раз вообще вижу всю вот эту вот внутренность сухватонную. Так, ладно, мы ищем запчасти. Так, заезжаем на территорию автосервиса в Печатниках. Будем точить барабан направо. Зубр стоит. Так, ну и туда вон, прямо. Сервис вечно занят. Ну, вроде бы договорились. Проточит нам барабанчик один пока сегодня. Так, не знаю, где паркануться. Заносить-то где? Вон ворота открыты. Итак, друзья, мы подзатарились запчастями. Проточили барабан. Там нигде ничего мы не снимали. Где что покупали, тоже не снимали. Барабан ни разу не был точеный. Первый раз проточка прошла. Стоимость 1200 рублей на специальном оборудовании. Самая предстоит нам большая проблема. Это, как оказалось, снять колодки. Нужно выбить вот эти пальцы, которые, зараза, не выбиваются. Здесь проржавели они или еще что. Сейчас попробуем греть горелкой. Будем менять эти подшипники. Саныч уже тут стерео инструментом. Что, идет? Ладно, приступаем. Попробуем горелочкой погреть. Так, короче, с помощью вот такой горелочки мы сняли колодки. Сначала расшатали. Расшатали, да, что-то тут мы снять забыли, увлеклись процессом. В общем, они должны, здесь фиксируются на стопорах, на таких, на винтах. Стопор, да. А здесь во втулках должны вращаться, шевелиться. А где стопор? Ты убрал его? Не, он там. Вот он. Да, вот такой винт. Ай, тяжелый еще пока. Короче, не так и сильно пришлось греть. Раскачали монтажками. Короче, тормоза вообще не работали. Просто попробовали. Кулак пытается колодки разжать, но наглухо. Здесь прикипело. Хотя здесь бронзовая или какая там втулка. И вот такие металлические пальцы. Вот они все ржавые. Выработки на них нет никакой, но все это заржавело. Вот, все горячее. Сейчас мы купили отдельно накладки с отверстиями, с клепками. Потому что в сборе колодка стоит как чугунный мост. Сколько там на одно колесо? Около 6 рублей. 6500. 6500 на одну сторону стоит колодки, а накладки на обе стороны 1800. 1800 рублей. Накладки с клепками. Нет, клепки 700. А, еще и клепки 700. Так, короче, 2,5 на обе стороны обошлись накладки. Осталось нам срубить эти и наклепать. И меняем здесь заодно подшипники. Один подшипник уже показал признаки херовости. Один вроде нормальный, но поменяем. Все. Остальное валы здесь пока шевелили. Ну вот, вал тоже болтается. Но это как бы терпимо. Если здесь все будет четко работать, тормоза будут тоже работать. Вот, сейчас пока, короче, не до валов. По-хорошему, конечно, тоже нужно поменять все. Ну, честно сказать, у меня на зубре сильнее люфтили и нормально были тормоза. А у него что-то, ну, плохо тормозить стало. Плюс вот этот стук. А стучали всего-навсего колодки, которые расклепались. Заводская заклепка. Металлические трубчатые клепки. Плохо, конечно, сделано. Надо как-то, чтобы все это смазывалось хотя бы. На зубре там стоят сальники. Туда смазочку и сальнички закрыты. Здесь этого нет. Просто втулка. Да, здесь уже кто-то вырубил окно в кожухе, чтобы пальцы выбивать туда прям. Если этого окна нет, придется снимать всю вот эту хренотель. И потом уже выбивать. В общем, немножко не это. Немножко не по-людски как-то сделано. Ну, короче, срубаем колодки. Клепаем новый, все назад ставим. Сегодня только одна сторона. А то уже сумерки.
Как с завода. Форелл. Так, время, темное время суток. Мы собираем. Натолкали смазки, закинули ступицу. Снимать уже ничего не получилось, так как темно. Протолкнуть туда, значит, надо, да? Ну мы сейчас подшипник будем Подшипник поставим, она пролезет туда, да. Все, уже на улице темень, поэтому качественного видео не получается. Все у нас тут на коленке. Итак, время шло, наступил следующий день. Саныча всего замело здесь листьями. Машину уже переставили, перевернули, подобрались к следующей стороне. Осенний. Здесь было, как Саныч говорит, правая сторона у меня вся четкая, но надо сделать инспекцию. И здесь такая инспекция. Я, короче, в шоке просто. Это что я очистил? Это он еще очистил. Целую коробку солидола. Вот это откуда здесь все взялось? Вот это, короче, мощно смазано. Ну, чтобы колодки не скрипели, все тоже смазано. Ну, прям вообще непонятно, откуда это могло. Ну, отсюда что ли давил. Ну, там, да, отсюда. Короче, при шприцовке вала тормозного все давило сюда. Вот, ну это ты так нахерачил или нет? Нет, не я. Я его ни разу не шприцевал, да? Шприцевал, но я на сервис загонял, а у них это. Автоматический? Да, воздушный. Они, наверное, ставили и погнало нахуй. Нормально. Короче, что, в сервисе на совесть шприцуют. Короче, килограмм 10 сюда солидолов херачили на колодке. Вот так вот. Все, что тут? Барабан. Не, ну это барабан нормальный. Да нормальный барабан. Этот барабан вообще четкий, отмыть только. Ну, естественно, поменять все сальники. Подшипники тоже останутся, какие стояли. Но зато здесь не были закисшие колодки. Все они тут шевелились очень четко. Ну и, естественно, не тормозили. И, кстати, на колодках такая же беда. Все накладки, все или не все? Не, одна держится. Здесь Смотри, одна видишь? держится. Зазор какой. И напиленные. А мы вчера клепали, без зазора вообще было. Ну, это для того То есть надо, тоже клепки, все, вот металлические клепки. Но уже подозрение, что это не заводские, наверное, самодельно клепали уже. И хреново заклепали. заводская, блядь. Ну, клепка заводская, но а их такие продают еще. Можно было и нам, то есть вместо алюминиевых. Но, скорее всего, прессом давили. Ну, в общем, херотели вот эти клепки. Алюминиевые лучше держат, насколько я понял теперь. Так, ну что, сейчас все чистим. Непонятно, как это все, конечно, тут все это очистить. Так, барабан я очистил с помощью ВДшки. Ну, нормально, что, как новый. Сейчас буду ставить новый сальник. А Саныч побежал в ближайший автосервис отмыть колодки и высверлить их. Самое главное высверлить, отмыть мы их здесь бы отмыли. Потом будем здесь же клепать сами, потому что в том сервисе даже не знают, что можно клепать колодки, потому что сервис для легковых, а мы находимся в самой Москве, так что здесь колодки меняют полностью, ничего не ремонтируют. А колодки на Фотон купить, если в сборе, это, блин, не дешевое, как оказывается, дело. Что-то там 6500 на одну только сторону, жестко. Ну, как я понимаю, их хватает надолго, потому что задок ни хера не тормозит. Вот, ну, за ним нужно смотреть. А лишний раз сюда лезть не хочется по причине того, что нужно снимать ступицу и все такое. Это не то, что там на знаменитом зубре. Снял колесо, снял барабан, вот тебе и колодки, да? Ну, в принципе, такая конструкция, ничего страшного. Снял, ступицу обслужил здесь все и как бы забыл. Валы, конечно, смазывать нужно. Здесь вот по-хорошему нужно менять это все. Сальники, валы болтаются. Вот если бы не эта смазка, эта сторона тормозила. А та у него вообще не тормозила, та сторона. Колодки заклинили в пальцах и совсем не шевелились. То есть он ездил только на передних тормозах. Так, ладно, ставлю колодки, сальничек новый поставлю сюда, пока он ходит.
Так, короче, в сервисе ничего не получилось у нас отмыть. Все заняты и все оборудование занято. Сейчас мы вот в канистре отполоскаем колодки. Сальничек уже стоит. Вот так вот по стариночке. Отлично. Отлично. Сейчас все будет чисто-чисто. Попал бы сейчас в риск, знаешь, какой был? Эх, какой джем. Клубничный 24. Голубичный. Голубичный. Синенький. Синенький, блядь. А так сделай какой-то второй. Хорошо было. Так. Так, все у нас. Сначала надо затянуть, чтобы село. Что затянуло? Вот, покрутись, еще покрутись. Вот так, да? Да. Вот. Вот. И там на 11. Дядька мой, ну я лопат там. Вот где твоя самая хорошая лопата? На, вот держи, только не сломай. Она еще из немецких танков сделана. Ох ты как пошла. Че, они до конца шли? О. Так, Саныч завел свой аппарат. Ну, это на нейтральный вращается. Сейчас сразу колодки разведет. У него такой метод. Вращается, крутит, колесо останавливается. Наверное, хватит. Еще. Во. Так оставь. Ну я бы еще чуть-чуть. Отпустить? Нет, это поджать. О, так и оставь. Оставь. Сейчас там колодки, они пока не, чуть-чуть неровно, она подточится. Ну что ж, друзья, заканчивается ремонт, так сказать, обслуживание фотона. Саныч намертво закрутил свои колеса мясорубкой. Не дай боже потом оказаться без мясорубки где-то. Хрен открутишь. Осталось самое сложное. Это собрать инструмент. Ну и навести здесь за собой немножко порядок. На ту сторону там потяну. Золотая осень. Пошел, говорит, на той стороне еще сейчас мощно подтяну, чтобы не открутить никогда их уже. Итак, постукивание в колесе, которое Саныч услышал, это оказалось, расклепались колодки.
Но все-таки они были не заводские, а самодельно наклепанные. Это мы так определили по внешнему состоянию. И заклепаны эти металлическими клепками, которые вот они разбалтываются и расклепываются. Ну, будем надеяться, что наши алюминиевые будут нормально держаться. Ну и заодно поменяли с той стороны подшипник, так как он был не очень-то хорош. Сальники поменяли, здесь подшипники не меняли. Барабан точили только с той стороны, этот в идеальном состоянии. Я не считаю, что это поломка, то есть эти колодки, вообще он, сколько вот он уже, 2,5 года на нем работает. Вот первый раз только коснулись, залезли туда. А так, ну ездил передними тормозами, тормозил. Чувствовал, что задок не тормозит. Ну как бы ездил. Итак, на этом все. Спасибо, что смотрели. С вами был Геннадий. Всем пока.